Бля, короче, мы это на гироскутерах немного покатались с Коляном. Вот я немного в дерьме. Колян, тебе как на квадроскутере вообще? Отлично, пока, блядь, Немножко свернули вправо. Блядь, как нахуй отсюда выбраться? Пиздец, мы разъебались. Мы все в грязи, в говне каком-то. Так, Вован, надо отсюда Оу, неприятно, конечно, врезались. Оу.